Но как провести расследование на заправке под дождем, не привлекая внимания? Конечно же, развести костер прямо на месте, под дождем. Дед снова решает заняться своим любимым делом – перевернуть ближайший биотуалет. Все собираются в доме деда, который, кстати, так и не снял свою лоховскую кепку. Он вновь начинает снимать штаны и бегать по улицам, изображая наркомана. Он замечает мусорку рядом и решает, что теперь его призвание – вырывать ее из земли. Всем привет! С нами сегодня особенный гость, и мы с ним сегодня будем задавать очень веселые вопросы чата GPT. И попросим сделать сценарий для экшн-фильма из наших вопросов и историй. Погнали! Почему мой дед живет в огороде, спит под деревом, ничего в огороде не делает, огород весь зарос боярышником и бурьянами? Мне кажется, он занимается чем-то нелегальным и варит зелье. Похоже, твой дед решил жить по законам природы и превратил огород в таинственную лабораторию под открытым небом. Зелье варит, может, он там свой философский камень ищет, или просто нашел секретный рецепт от всех бед. Кто знает, что скрывают боярышники и бульоны. Но шутки в сторону, может, дедушке просто нравится быть ближе к земле и природе, или это его способ уйти от городской суеты. Звучит, конечно, ужасно ближе к земле. Да, ужас. Деды пошли нынче. Мой друг любит переворачивать городские биотуалеты с людьми. Один раз он даже дрался с посетителями. Почему он это делает? Твой друг, похоже, нашел весьма необычный способ выделиться и выпустить пар. Может быть, он просто ищет острые ощущения или любит производить хаос ради реакции окружающих. Но драки с посетителями явно экстремальное развитие событий. Возможно, стоит предложить ему менее агрессивные развлечения. Например, перевернуть стереотипы, а не туалеты. Красава. Зачем моя девушка напивается, садится за руль и начинает ездить по тротуарам? Ее часто догоняют полицейские, но она дает им взятку и едет дальше. Ох, твоя девушка, видимо, считает себя настоящей королевой дорог. Или тротуаров. Напевает перед поездкой. Это ее ритуал превращения в темного гонщика. Похоже, ей просто нравится устраивать форсаж в реальной жизни. Только на тротуаре и с музыкальным сопровождением. Ну а с полицейскими, похоже, она играет в свой особый квест. Убеди и обгони. Только разорять весь ваш бюджет на такие приключения, конечно, рискованно. Может, проще ее на автодром отправить. Ну, как вариант. Почему, когда мой друг напивается, снимает штаны и бегает в трусах, потом имитирует солевого наркомана и за ним все повторяют? Дед тоже. Потом дед пьянствует в углу и орет. Твой друг, похоже, нашел способ стать местной легендой. Снять штаны, бегать в трусах и вдохновить дедушку на имитацию левого наркомана – это уже уровень предводитель хаотичных ритуалов. Может, его пьяный перформанс просто так заразителен, что превращается в массовое шоу. А дед? Ну, дед, видимо, почувствовал себя молодым и решил, что раз уж праздник пошел, то отрываться надо по полной. Главное, чтобы на следующий день все помнили, где оставили свои штаны и с кем делили угол. Дед еще любит носить лоховскую кепку. О, лоховская кепка деда – это же символ. С таким головным убором он явно задает стиль всему двору. Может, кепка для него как корона. Надевает и сразу чувствует себя повелителем огорода и хаоса. А может, она просто дает ему силы выдерживать друзей, которые носятся в трусах. В любом случае, дед в этой кепке точно персонаж, которого не забудешь. Как-то раз мы решили собраться с друзьями в парке. Встретились, сидим в машине. И в нас прилетает сосиска в лобовое стекло. Выходим, а там стая собак голодных. И мой друг начал их кормить, они стали добрые и убежали. Потом он заметил мусорку и начал ее вырывать из-под земли. Но его остановил здравый смысл и бабка с холодным оружием. Это был день, который явно заслуживает отдельного рассказа на твоем канале. Сосиска в лоб-костюм – это что-то вроде собачьего приветствия. Ну, а твой друг, конечно, герой этой эпической сцены. Накормил собак и приручил их за 5 минут. А вот с мусоркой он, видимо, решил, что вершить великие дела – это его призвание. Хорошо, что здравый
здравый смысл все-таки подсказал. Не сегодня, герой, не сегодня. Что если развести костер на заправке под дождем и прогонять кассира, который меня пытается туда выгнать, сказав кассиру, что я провожу исследование, будет ли кассир... Я сказал кассиру, что я провожу исследование. Будет ли кассир слегка недоволен? Недоволен? Да он, скорее всего, попадет в книгу рекордов по скоростному вызову служб сразу. Если кассир и пойдет на контакт, то разве что с лицом, полным ужаса и мечтой, чтобы твое исследование плавно перешло куда-то далеко, подальше от заправки. Если продолжение будет на уровне того, что ты только что рассказал, то кассир точно будет записывать этот день в дневник как день, когда мир почти рухнул. В следующий раз, может, костер устроишь где-то в более безопасном месте, где кассир сможет только поддакивать и задаваться вопросом, как он оказался частью такого эпичного приключения. Эксперимента. Ладно, хватит. Итак, самое интересное. Сделай сюжет из комедического экшн-фильма из всех наших вопросов, которые мы тебе задавали. Заголовок. Сосиски, собаки и костер на заправке. Сюжет. Мы следим за Евгением и его друзьями, которые любят весело и абсурдно проводить время. Все начинается, когда они решают встретиться в парке. Сидят в машине, обсуждают мир, когда вдруг в окно прилетает сосиска. Неожиданный привет от таинственных собак. Оказавшись под дождем, они выходят, чтобы разобраться, и обнаруживают не просто собак, а целую армию холодных псов, которые, кажется, в принципе не верят в дружбу. Но один из друзей Евгения, веселый и не очень здравомыслящий, решает, что лучший способ наладить контакт с животными – это кормить их. Как только он угощает стаю, собаки становятся дружелюбными и исчезают так же внезапно, как и появились. Они спасены, но тут ему, конечно, начинает не хватать адреналина. Он замечает мусорку рядом и решает, что теперь его призвание – вырывать ее из земли. Как настоящий герой, тут приходит момент откровения. Не стоит, как гром среди ясного неба. Он останавливается и смотрит на свою команду, понимая, что глупо сражаться с мусорными контейнерами, когда можно придумать что-то более эпичное. Но приключение только начинается. Герои решают направиться на заправку. Пока один из них напевает и строит планы, другой замечает кассира, который, видимо, слишком увлекся своей работой. Задача ясна. Они должны пройти испытания завышенных цен. Но как провести расследование на заправке под дождем, не привлекая внимания? Конечно же, развести костер прямо на месте, под дождем. Кассир в панике. Но Евгений объясняет, что это всего лишь исследование. И как только тот пробует вмешаться, начинается шутливая погоня. Но здравый смысл говорит своему другу: «Стой, ты с ума сошел!» Ситуация накаляется, но команда все же выходит из нее с юмором и все-таки успевает безопасно покинуть заправку. Добавив в эту историю сюжет, основанный на наших вопросах, о вопросе, почему дед живет в огороде, почему мой друг любит переворачивать городские туалеты, и зачем моя девушка напивается и ездит пьяная. И не забудь про вопрос, который, почему мой друг напивается и снимает штаны и пьет с дедом. Заголовок «Герои под дождем. Бульоны, туалеты и безумные дела». Сюжет. Все начинается в тихом провинциальном городке, где привычный уклад жизни был разрушен не чем-то обычным, а целой группой забавных и странных людей. Евгений – парень с непростой судьбой, решивший разобраться, почему его дед живет в огороде, пряча там свои секреты. Дед, похоже, устроил себе не просто дачу, а целый мир, где паярочники и бульоны правят бал. Евгений не мог понять, чем занимается старик, пока однажды не заглянул к нему в огород и не увидел, как тот варит зелье прямо на костре. Вот это да! Я всегда знал, что дедушка скрывает от нас что-то интересное. Думает Евгений и решает узнать больше. Но тут возникает другая проблема. Его друг, который вечно напивается и занимается диковинными вещами, такой, например, как переворачивать биотуалеты в центре города, заставляя всех прыгать и смеяться. Однажды Евгений и его команда решают, что им нужно немного расслабиться, и отправляются в парк. Но их друг, как всегда, не мог устоять и выскочил в трусах, начав бегать по двору, изображая левого наркомана. Дед тоже был рядом и, видимо, почувствовал себя моложе, так что присоединился к безумным танцам,
тоже снимая штаны и смеясь. Нет! Как только они поняли, что из парка надо срочно уходить, и скорее в одежде, девушка Евгения решила, что будет пить на ходу. Не просто так, а так, чтобы по-настоящему почувствовать атмосферу. Пьяная, она села за руль и начала гонять по тротуарам, пока ее не догнали полицейские. Но она, как опытный игрок в жизни, дала им взятку и спокойно уехала дальше. Машина мчится, и вот они оказываются на заправке. Евгений, решивший провести исследование, вдруг решает, что стоит развести костер прямо на заправке. Друзья, слегка в шоке, поддерживают его. Это точно момент, который запомнится. Кассир в панике пытается остановить безумных героев. Но Евгений объясняет, что это всего лишь исследование, пока дождь не прекращается. В финале все персонажи оказываются на старой даче деда, где за вечер с огородными зельями, перевернутыми туалетами и пьяными забавами они приходят к выводу, что, возможно, им стоит найти менее разрушительные увлечения. Но кто сказал, что жизнь должна быть скучной? В этом мире их ждут еще 1000 безумных приключений. А продолжи это каким-то безумным бредом. Продолжение. Костер, кепка и мусорка. Сюжет. На следующее утро после бурной ночи приключений все собираются в доме деда, который, кстати, так и не снял свою лоховскую кепку. Она стала его фирменным аксессуаром. Это магическая шапка, дающая силу и уверенность. Именно в этой кепке он теперь пойдет собирать урожай с паярочников, потому что его сыновья и внуки пришли к нему с вопросом: «Почему, дед, ты так любишь свои старые штаны и этот огород?» Евгений и его друзья решают продолжить свои шалости. Они уговаривают деда устроить еще один эксперимент, но на этот раз на более высоком уровне. Собраться всем на улицу и устроить что-то типа неофициального спортивного праздника. Конечно же, как только они выходят, твой друг решает, что пришло время показать свой новый трюк. Он вновь начинает снимать штаны и бегать по улицам, изображая наркомана. Но на этот раз он добавляет новый элемент. Поджигает в руках пустую бутылку, которую решает закрутить, как настоящий фейерверк. Дед снова решает заняться своим любимым делом – перевернуть ближайший биотуалет. А чтобы никто не подумал, что он просто так развлекается, он объявляет это протестом против бюрократии и городского порядка. Друзья ржут, наблюдая за этим, и вдруг замечают, как их девушки начинают увлекаться игрой в сосиски менеджеров. Они пытаются продать сосиски прохожим, как стратегический товар на дороге. Но у них, конечно, не хватает маркетинговых навыков. Тем временем, Евгений решает, что пришло время встретиться с теми полицейскими, которых его девушка однажды обработала на заправке. Он решает подойти к ним и проверить, будут ли они его вообще останавливаться после всех тех шалостей, что произошли. Но полицейские, видя на нем кепку деда, решают, что это новый символ свободной мысли, и устраивают своим друзьям флешмоб с плакатами «Нужно больше паярочников и бульонов». В кульминации фильма, где все персонажи собираются в кафе после целой ночи эпичных моментов, они начинают обсуждать: ну а если мы реально превратим этот хаос в квест для города? Вдруг заходит новый персонаж, старый мудрый человек, который, как оказалось, всю жизнь занимался изучением перевернутых биотуалетов. И теперь хочет с ними работать. Конец. Или это только начало? Продолжение следует. Блять, конец! Или начало. Это просто гениально. Это охренеть, мне даже, блядь, жар кинуло. На этом видос подходит к концу. Приходите на следующий видос и смотрите. Подписывайтесь, ставьте лайки, пишите комментарии, мы все читаем, на все ответим. На 2 комментария ответил уже. Начало положено. Идем к цели. Всем пока.